Пять лет назад мы собрались в этом составе и считаем его основным для нашей группы, в принципе, и которые которое будет «Зрубому Украину чистую». Мы всегда поддерживали социальные инициативы, которые проходили в нашем городе. И когда была акция «Життя без смеття», мы тоже участвовали в концерте. И поэтому с удовольствием, с огромным мы решили присоединиться к акции «Зрубому Украину чистую», объединить пятилетие и эту акцию. Для людей, которые чуть более внимательно знакомы с историей нашей группы и с мероприятием «Жить об эсмитя», вам сказать, что оно было в 2006 году. И пусть не закрадываются сомнения, что все-таки 2006 плюс 5 это будет 2011, а сейчас 2012, и по идее нам должно было быть 6 лет. Но на самом деле в этом составе у нас 5 лет, а в следующем году мы будем праздновать десятилетие группы. Потому что в принципе состав, то есть изначально группа появилась в 2003 году, но это был такой период становления коллектива, и вот только в 2007 как раз мы обрели свой полноценный состав, с которым мы э, выиграли фестивали Тарас Барок на фестивале в Днепропетровске, Крок, Майбутния, Комсомольск, Червону Русу, Сумску и много всяких прочих мероприятий, в которых мы участвовали. Я думаю, что это будет хорошее такое объединение двух интересных мероприятий. И будем надеяться, что люди Придут.